Добрый день! Сегодня я познакомлю вас с моей любимой темой – повелительное наклонение. Повелительное наклонение – это либо приказ, либо команда что-то сделать. Приступаем! Повелительное наклонение глагола – самая легкая форма глагола. Из названия понятно, что глагол в повелительном наклонении несет приказ или команду что-то сделать. Давайте рассмотрим второе лицо, единственное число. Ты, местоимение. Итак, формула образования повелительного наклонения во втором лице единственного числа. Это основа глагола. То есть неопределенная форма глагола из словаря минус буква У и равно основа глагола. И все. Вот это и есть повелительное наклонение. Давайте разберем на примере. Кису – резать. Кес будет порежь. То есть это основа глагола кису. Это и будет приказ. Ете кес. Мясо порежь. Еткес. Мясо порежь. Помните, мы на прошлом занятии с вами проходили, когда нужны окончания винительного падежа, когда не нужны. Вот сегодня мы их тоже повторим. Мна ете кес. Мясо порежь. То есть, почему здесь стоит окончание винительного падежа? Потому что мясо это мна. То есть, есть конкретика. Мна ете кес. Порежь это мясо. Теперь давайте повторим. В каких случаях не добавляют окончания множественного числа? Первое. Если перед существительным стоит числительное, мы не добавляем. Второе. Если предметы неисчисляемые. Например, масло, вода. Это неисчисляемые. Третье. Если используются слова кёп, много, аз, мало и так далее. Так далее мы будем изучать позднее. Четвертое. Если в данный момент говорится о частях тела, то окончание множественного числа не ставится. Разбираем. Жу – мыть. Как будет помой? Правильно. Жу – помой. Берем основу любого глагола. Это и есть уже повелительное наклонение второго лица единственного числа. То есть ты берем основу. Вот это и сделай. Идет команда. Терезине жу. Окно помой. Терезе жу. Окно помой. В первом случае это должно быть какое-то конкретное окно. А во втором просто любое окно помой. Мна терезине жу. Это окно помой. Колынды жу. Поскольку здесь стоит кулын, то есть это твои руки, стоит окончание винительного падежа. Колынды жу. Ты свои руки помой. А если мы скажем колды жу, руки помой, это вот может быть просто объявление какое-то. Вот как пишут там, мойте перед употреблением, мойте овощи и фрукты, мойте руки и так далее. Вот здесь то же самое. Руки помой, колды жу. Неважно какие, неважно кто. Вот просто колды жу. Руки просто помой. Ты можешь себе помыть, можешь ребенку помыть, можешь бабушке помыть. Неважно. Главное помыть руки. Жеу. Кушать. А как мы переведем? Же. Правильно. Ешь. Ботканы же. Ешь кашу. Сен канты ботканы же. Ешь сладкую кашу. Мы с вами знаем слово кант, сахар. И мы умеем создать новое слово. Кант, ты, сахаристый, сладкий. Мы можем это прилагательное сделать. Сен балды
ботканы же, ешь сладкую кашу. Бал – это мед, балды – медовый, сладкий. То есть можно сказать сен канты ботканы же, а можно сказать сен балды ботканы же. И там будет ешь сладкую кашу. Кстати, в казахском языке очень много синонимов. Иногда предложение можно составить одним образом, используют совсем другие слова, вроде бы предложение другое, но смысл тот же. И при переводе на русский язык 2-3 предложения, совершенно другие слова, разные, они не повторяются в этих предложениях, но при переводе на русский язык вы можете получить одно и то же предложение. Келю – приходить. И приказ приходи будет правильно кель. Сен кель – ты приходи. Сен балабакшага ертен кель. Как будет? Правильно, ты в детский сад завтра приходи. Менди келемен. И я приду. Оку – читать. Основа у нас будет окы. Значит, окы – читай. Сен кытапты окы. Ты читай эту книгу, а я буду читать твою книгу. Алмен сенен кытабынды окимын. Читаем подсказку номер 31. В казахском языке только к человеку обращаются кто? В остальных случаях животные, растения, предметы и прочее что? Давайте разбирать. Сен кагазды кымге берден. Ты бумагу кому дал? Сен кагазды маган бер. Ты бумагу мне дай. Здесь идет бер, повелительное наклонение. Поэтому ты дай мне бумагу. Сау – здоровый, болу – быть. Сау бол – будь здоров. До свидания. Хайрлы бол – будь добрым, милосердным. Бакытты бол – будь счастливым. Сетте бол – будь успешным. Однако, если мы хотим попросить что-то сделать, то нужно добавить суффиксы ши, ше. Как мы образуем просьбу? Основа глагола плюс суффиксы ши, ше. Давайте разбирать. Беру давать, бер дай, а бер ше дай, пожалуйста. Это уже просьба. Если в первом случае бер дай это приказ, это команда, то берше во втором случае это уже идет просьба. Маган синен телефонынды берше. Дай, пожалуйста, мне свой телефон. Салу положить. Сал положи. Салши положи, пожалуйста. Переведите. Положи, пожалуйста, на свою кровать моего ребенка. Сен кириуеттене баламды салши. Посмотрите, на русском языке у нас предложение такое длинное получилось, что оно не вместилось в одну строчку. Зато на казахском кириуеттене это на свою кровать. Баламды моего ребенка. И салши положи, пожалуйста. Все очень лаконично, все очень коротенько. Вот так получается.
а пару уносить, а келю приносить. Сен айжиме мына дарене акельше. Ты моей бабушке принеси, пожалуйста, это лекарство. Балам, сен акиннен орындыкты және элгеште апаршы. Сынок, ты унеси от своего отца стул и вешалку, пожалуйста. Однако, если мы хотим ускорить процесс, то есть произнести приказ, просьбу с оттенком «ну же, давай уже», то нужно перед суффиксами «ши», «ше» добавить суффиксы «сай», «сей». Основа глагола плюс «сай», «сей» и плюс «ши», «ше». Такова будет формула образования просьбы с оттенком «ну же, давай же», то есть пытаясь ускорить процесс. Смотрим. Отеру – садиться. Отер сайши – садись уже. Бару – идти. Как будет иди уже? Правильно, бар сайши. Ну иди же. Иди уже. Выучим новое слово. Ашу – гнев. Ашулы – сердитый. Еще ашу – это открывать. А если мы возьмем основу глагола аш, это будет открой, и это будет голодный. Аш-адам – голодный человек. Мен ашпын – я голодный. Аш голодный. Добавляем личное окончание. Мен ашпын. Ше у нас глухая, поэтому личное окончание будет пын. Мен ашпын. Я голодный. Сен ашсын. Ты голодный. Сен аш. Ты открой. Песеру. Варить. Песерсейше. Ну вари уже. Мен ашпын. Я голодный. Туске аска сурбаны песерсейше. Ну вари уже на обед суп. Карау – смотреть. Ну посмотри уже на меня. Как будет? Сен маган карасайши. Сен маган кара. Ты смотри на меня. Сен маган караши. Пожалуйста, посмотри на меня. Очень часто мы слышим в казахской речи слово «лой». Эта частица переводится как «ведь». Часто она используется для усиления сказанного. Основа глагола плюс суффиксы «а», «е» и краткое и плюс «лой». Разбираем. Бару – ходить. Бар – иди. Барши – иди, пожалуйста. Бар сайши – ну иди уже. Бара – лой – иди. Алу – брать. Ал – возьми. Алши – возьми, пожалуйста. Алсайши – возьми же. Алагой – бери. Жаным – женала гой. Душа моя, собирайся. Слово «жаным», душа моя, это ласковое обращение к близким людям. Кызым, дариханада
мынадарене саты балагой. Как вы переведете? Доченька моя, купи в аптеке это лекарство. А если мы просим, умоляем, то формула образования будет следующая. Основа глагола плюс суффиксы а, е и краткое, но в конце не кой, а гер. Например, сен маган соны акеле гер. Принеси мне воды, умоляю. Анам. Сен маган мына қызыл белдемшені сатып ала гер. Мамочка, прошу тебя, купи мне эту красную юбку. Сен саяжайга кете гой. Уезжай на дачу. Вот здесь гой это требую. Уезжай на дачу. А если мы скажем сен саяжайга кете гер, то будет просьба. Умоляю, уезжай на дачу. Сен саяжайга кетсейше. Уезжай уже на дачу. Ты уже здесь так надоел. Уезжай на дачу. Теперь давайте рассмотрим первое лицо единственного числа, то есть местоимение я, мен. Повелительное наклонение первого лица единственного числа будет переводиться как «давай я что-то сделаю». И формула образования будет основа глагола плюс суффиксы а, е и плюс ын, ен. Как будем запоминать? Формула очень похожа на переходное время. Основа глагола плюс а, е и краткое плюс мын, мен. Так ведь? Это первое лицо мы рассматриваем. А, е после согласных и краткое после гласных. Оставляем суффиксы а, е, а суффикс и краткий меняем местами с буквой м. И получаем основа глагола плюс суффиксы а, е плюс и краткую меняем на букву М. Ин, ен. Вот и все. Почему суффиксы а и е в скобках? Потому что они добавляются только после согласных. Айын, ейвен. Но если основа глагола заканчивается на гласную, то, минуя суффиксы а, е, сразу добавляем ин, ен. Давайте еще раз повторим. Давай я что-то сделаю. Основа глагола плюс ае плюс ин, ен. И разбираем на примере. Тазалау – чистить. Основа глагола тазала. Добавляем, заканчивается на гласную, поэтому добавляем юн, все твердые. Тазалайын, давай я почищу. Ойлау, думать. Основа ойла. Как вы думаете, как мы переведем? Давай я подумаю. Ойлайын. Правильно. А если слово жеу, кушать, как будет? Давай я покушаю. Жиен. Давай я поем, давай я съем. Эшу пить. Как будет? Давай я попью, давай я выпью. Эшиен. Эш заканчивается на согласную, значит мы обязательно должны добавить суффиксы или а, или е. Мягкое, значит будет эшеен. Давай я выпью. На кисеен. Дай-ка я хлеб порежу. Орндак ты опараюн.
давай я унесу стул. Ертен кешке атана шапанды акелиен. Как вы переведете? Давай я завтра вечером твоему дедушке принесу шапан. А как будет? Давай я отдохну на твоей даче 5 дней. Мен сенен саяшаенда без кюн темалаин. А как будет? Давай я выучу. Оку – читать, учить. Окы – основа глагола. Если мы к букве «ы» гласной добавляем и краткую, то у нас получается буква «и». То есть о-ки-ын. Давай я выучу. Запомните это. Нам и в дальнейшем пригодится. Когда мы будем добавлять и краткий к основе глагола, то у нас обязательно будет выходить сначала буква «и». О-ки-ын. Давай я выучу. Теперь давайте выучим новое слово. Ölен. Стих. Оле лень учить стих. Олен. Стих. Ölен. Стих. Оле лень учить стих. Давай я выучу этот стих. Как вы переведете? Мен мына оленде окиын. Ты выучи этот стих. Сен мына оленде окы. Еще раз. Окы ты выучи. Сен окы. Основа глагола оку читать, учить будет окы. Но когда мы говорим «давай я выучу», то здесь из-за того, что к гласной букве «ы» добавляем и краткую, ну, представляете, как мы будем «окыгын», да, мы язык сломаем. Поэтому «ы» в соединении с «и» краткой смягчается до буквы «и». «Окиын». Это будет «давай я выучу», но ты выучи будет «сен окы». Сен менен колымды уста. Переведите. Ты держи мою руку. Ты найди эту книгу. Сен мына кытапты тап. А теперь давайте повторим дни недели и месяцы. Дюсенбе – понедельник. Сесенбе – вторник. Церсенбе – среда. Бейсенбе – четверг. Жума – пятница. Сенбе – суббота. Жексенбе – воскресенье. Кюн – день. Тюн – ночь. Апта – неделя. Тан – утро. Кеш – вечер. Туз – полдень. Бюген – сегодня. Ертен – завтра. Бюрсегюне – послезавтра. Кеше – вчера. Алдынгюне – позавчера. Кыс – зима. Желтоксан – декабрь. Кантар – январь. Акпан – февраль. Көктем – весна. Наурыз – март. Сәуер – апрель. Көкек – тоже апрель. Мамыр – май. Жаз – лето. Маусым – июнь. Шельде – июль. Тамыз – август.
Күз – осень. Кыркүйек – сентябрь. Казан – октябрь. Хороша – ноябрь. Друзья, на этом урок закончен. Теперь вы можете командовать, просить, умолять, требовать что-то сделать побыстрее. Вот. И я думаю, что тема-то была интересная, и вы много узнали. Но если есть вопросы, пишите в комментариях. Вопросы ваши пишите, пожелания. Я буду читать все и отвечать на все. Пока!